Бушевали ночные метели, заметали лесные пути, и гудели мохнатые ели, и у ангелов не было силы ясный свет до земли донести. Но полночные силы устали в небе черные тучи клубить. Деревья стонать перестали, и у ангелов силы хватило ясным светом леса озарить. И деревья торжественным строем перед ясным лицом тишины убеляются снежным покоем, исполняются светлой силой ледяной и немой белизны. Чье там блещет лазурное око, как поляны и звезды в небеса, в тишине голубой и глубокой, с дивной лачью своей многокрылой Бог идет сквозь ночные леса.